Ищем дом Януковича. идем на Кого? Дом Януковича. Пойдемте, со мной. Пойдем. Тут рядом. Мы, Мы уже на родине президента, буквально уже... Вот. Осталось только на улицу ехать и все. Где он жил? Поселок раздоловка раньше, начиналось его детство. И все, учился в 34-й школе. Сейчас такая там школа встроена, Там такая вы не узнаете. А вы их не знаете, не ведь, да. Там такое все. Молодец. Я вам покажу. Я за Януковича. Потому что какого черта там стоять на этом? Что они хотят? Что они хотят? У евро. Оно а ну надо, то и евро. Нам налаживается, а что теперь сделать? Они думают, что лучше будет и будете кейс. Не, лучшего не будет. А я Януковича не знаю. Отца хорошо знаю, здорового. все Мать знаю, эту мачуху, сестер. А самого Януковича, он вырос, я его Мы, мы рады, мы его все время поддерживаем, мы вообще за его. Мы рады, что он от России подписал все, что там. Это очень большая радость для нас. И вообще и для Донбасса, я думаю. Ну может там кто-то есть против, но те, которые не понимают, я лично так считаю. В Донецкой области, говорю, живется очень сложно. Алло. Я говорю, что ты долго, говорю, не брал от руку? Да нет, я уже иду пешком, говорю, домой. Нет, я уже не выпил, говорю, я уже, говорю, иду. Шифр. сняли запор, сарай шлакоблока был, разобрали в этом году. Вот шифр сняли, это сняли в этом году. что, они бедно жили? Отец машинистом паровоза работал, Федя, Федор, да, мать нигде не работала. Их трое детей было. Можете зайти. Я когда-то заходил в середину. Хочу. А Зайдете? Вот он и ехал от школы на Красний Городок на кладбище, машини в Вагнета, а тут ні разу не останавливался. Ну что тут показувати? За партию регіонів, за стабільність, ну за Запад, ви видите, они в НАТО тянуть. Запад это вот в НАТО сразу тянет. Если президент будет у 2015 году новый, если будет Порошенко или кто... натовские будут, они уже и были в Львове, самолеты уже садились. Мы привыкли уже до своего. Ой. Вот кухонька завалилась полностью. С глиной и камень все мы наверное до выборов не доживем я умру закопают деда я уже с бабушкой на бабушку и на себе памятник заказал и в сарае фотографии да с этого с гранита 180 килограмм ели четыре человека занесли в этот у сарай плиты Две плиты и памятник. Сыну показали, а невестке не говорили. Сын думает, такой памятник нам, когда мы помрем, не поставить. Он стоит 9, 9 или 10 тысяч я заплатил. Привезли, сложили в сарае. Да.